сквозное в голове не оставит и мысли. И не смешно, будь ты хоть Лесли Нильсон. А Коля совмещал быть своим и крысить, но это все никак не совмещалось с жизнью. Ну что, всех душевно приветствую. Вы на канале Кайфовый Channel. С вами я, его резидент, Серега. И сегодня в выпуске у нас будет замена троса сцепления. Корпус воздушного фильтра будем менять. Помучились мы, короче, с этим тросом, не знаю, я намучился лично вообще. Постоянно вот это вот. Как бы я меняю его третий раз. До этого на той машине менял, на этой машине уже второй раз меняю. То бишь 3 раза я меняю на приоре. Трос сцепления вроде не сложно, уже приноровился, но все равно, кто неопытный, тот вообще будет, как мне кажется, страдать. Поэтому приятного просмотра, завалите себе пельмешки, доширак, налейте чайку, кваску, молочка, короче, все, приятного просмотра. Так, а что у нас новый день, новое движение? Сегодня, ребят, с вами будем менять корпус воздушного фильтра, обязательно, трос сцепления. Вот. В трос сцепления забьем смазки какой-нибудь, я думаю, что это будет графитовая смазка. Плюс ВДшкой побрызгаем, может солидол забьем. Короче, мой трос сцепления, сейчас я вам покажу. Это вообще смерть какая-то. Послушайте, как он выжимается. Я не знаю, сейчас слышно будет или не слышно. Но он, когда влажно, он начинает скрипеть. Сейчас он вроде нормально идет, но он такой туговатый еще. Вот, а так у меня педаль хрустит. Педалька хрустит. Сцепление скрипит. Хотя вроде я сцепление забивал. У меня рига сцепления стоит. Трос сцепления в плане оригинальный стоит. Я его покупал еще на ту приору. У меня просто новый лежал, не пригодился. Вот на эту приору я его поставил, отъездил где-то, наверное, с ним. Ну, год, наверное, точно я отъездил. Вот. Я забивал тоже туда смазки, да не смазки, да что. Не знаю, не помогло, но все равно скрипит. Вот. Приоре, короче, на своем что-то бумбит. Бум-бум-бум-бум-бум. Опа. У нас лютые морозы, посмотрите. Вообще лютые морозы просто. Везде снег выпал. Вообще везде снег выпал. Да еще дубак такой. Вот. Короче, параллельно для вас я еще ролик снимаю. Ролик снимаю с ключом от Audi. Я думаю, вам вкину. Вот сейчас ловите кадры. Садимся, значит. Садимся. Опа. Все. Четко встал. Смотрите. А? Что это? Смотрите. Магия! Нам не нужен диагноз, нам не нужно ключ прошивать, он так. Ладно, вот. Там у нас немножко, короче, форс-мажор. Все, я ключ там все сделал с ключом. Осталось вот только на 12 число к электрику, там уже тоже подсуетимся. Также хочу съездить к сварщику, к одному хорошему. Буду потихонечку покупать железо для нашей приорки. На лето переваривать. Не знаю, либо отдам кому-то и буду подснимать, либо буду варить с братом родным. У меня брат родной сварщик. Как бы, может быть, с ним договорюсь и будем с ним вместе варить. То бишь здесь я хочу поменять 2 порога, усилители, пол, 2 стакана, 2 кармана. То бишь вообще прям капитально все. Внутренние пороги тоже. Короче, суета вообще будет лютая. Сейчас мы выдвигаемся, заходим в магазинчик, покупаем с вами смазочку, не смазочку, там ВДшечка у меня есть. И все, бах-бах-бах, приезжаем. Там уже люто, в гаражик залетаем и начинаем наводить суету. Давайте. Бах-бах, приорика загрузились, надо протереть немножечко. Оп-оп-оп-оп. Опа. Опа. Панелечку протереть, да чё? Все протереть пыльненько немножко, как будто мы, да? Раз. Бэмч, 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 бэмч. Все протереть. Все протереть. Опа. Готово. Поворачивают задом. Тут маршрут всегда задан, тут рядом.
Тут Шойгу не нужен, не страшен Сталин. Тут люди со звездами и крестами. Тут дети лучше следят за самосадом, чем мэр за состоянием детского сада. Тут не доверяют трастовым переводам, потому что слово траст не знает перевода. Тут не любовь к полиции видно по лицам. Тут про успехи в столице не будут палиться. Тут ничего не предскажут провидцы. Тут провинция, тут проституток губернатор знает по имени. Тут без шуток пацаны. Так, что, короче, полетели. Вы, да, здесь? Смазка есть графитовая? Зайди на том отделе человек. Здрасте. Здрасте. Скажите, графитовая смазка есть? Какая-нибудь нормальная. Графит, слушай, нет, что-то не предложили. Нету, да, Не, ничего? разули, не так. Тефлоновая, медная, силикон. Вот в трос сцепления что можно забить-то такое? Кроме солидола, солидол есть? Нет, это он, мне кажется, его прихватывали будет. Но. Он даже, честно, мне кажется, туда вообще ничего не забивает, так везде. А что, он подкис? Ну, он не подкис, он скрипит иногда, и тугой такой стал. Ага. Я его просто забивал, когда в начале, когда покупал, он мягенький был, а сейчас что-то он опять заморозил. Да. Блин, даже что-то это такой советчик, в сервис куда не можешь обратиться. Ой, ладно, спасибо. Так, не за что, ничего не помог. Так. Короче, поедем сейчас в другой магаз, съездим, посмотрим. Оба! Нет у нас здесь графитовой смазки. Вроде, блин, да, но нету. Вот так. Сейчас, короче, поедем во второй магазин. Вот за этим домом, получается. Баллончиком в подъезде Devil 666. Ну все, теперь, видимо, пиздец. Я тоже высший каратист сосед. Явно с катушек слетел. Среди ночи отрабатывают удары, а я поутру чуюсь мятом с грушей на пару. И твоя жена заебала, слышь, алло, стряхивает на мои окна свой ковер. И я вдруг подумал, вот бы было прикольно, когда она вешает белье, бля, под стеклом мне. Дернуть это все. Так, что у нас осталось последнее? Ой, сейчас заходим здесь. Оба. Быстренько спрашиваем. Есть чешу, нет чешу. Здрасте. Скажите, есть смазка графитовая? И что можно в трос сцепления забивать такое? Вообще не знаете, да? Короче, здесь тоже нет смазки. У нас графитовый. Взял силикон, не знаю. Спасибо. Вот такая смазочка. 3 тонн. Ой, не знаю. Еще поедем в последний магаз. Не знаю, может там будет у нас смазка графитовая. Ну, силикон тоже пойдет, в принципе, пойдет. Забить чисто можно, залить. Вот, а так в основном надо по любасу графитовую брать. Либо молибденовую смазку. Оба-на! Молибден. Ну, силикон тоже можно, в принципе. Вот, взял 332 рубля стоит, закинул. Опять гирлянда горит, чек. Ха-ха. Сука. Еще весь волосатый, ёпты. Постричься надо. Да. Ну все, сейчас выдвигаемся на последний магаз и потом уже там, на локацию 100%. Я вместе с сукой вниз, под меланхолично-депрессивный трек «Карниз». Не то чтобы я злой, просто порой жжет, бля, как огонь, когда от соседских криков и стонов
Меня дергает подымить на балкон. Я вообще курить так-то, бля, пытаюсь бросить, но от этих нервов и настроение осень. А на балконе холодно, сопливая погода. Для суицидальных я б сказал, что летная. Как утрошена, я никуда не тороплюсь. Живу неспокойно и вечно скачет пульс. Минус на плюс, настроение мне только поднимет, если кто-то разнесет, бля, соседу дыню. Соседа не стало, у кого занять теперь, если мало. Не привлекался, хотя привлекало, не улыбался, вечно корчил ебало. А жизнь кипит между этажами. Кто-то отходит, кто-то съезжает днями, с мусорным ведром и ключами, ночами в пижаме. Вообще обычно соседи говно. Чей-то кондей вечно капает мне на окно. Чьих-то детей среди ночи не угомонить. Пианисты ебать, гитаристы идтить. Чей-то поджера вечно хуй знает как припаркован. Чья-то жена часто водит к себе незнакомых. Я как в подъезд зайду тут, как тут участковый. Кто-то сучарит в полоборота, в полслова. В лифте опять кто-то нагадил, будь он не ладен. Кнопки сожг. Что, последнее место, куда можно обратиться за смазкой? Ой, за графитовой. Есть что нет смазки. Здравствуйте. Подскажите, есть маска графитовая? Смазка. Заболели, да? Да. Выздоравливайте. Опа, супер. Сколько стоит? Это большая, да, только? Что-то маленькая, там же Шрус вроде. Да, шрус. Давайте ее тогда. Шляпс. Такая смазочка у нас. Хоть в одном магазине мы нашли смазку, хоть в одном. Слава богам. 120 с чем-то рублей. Вот такая. Я думаю, что она неплохая, но вроде как. О! Зончи качает. Суета. Опа. Дима качает, базару нет. Так, все, короче, сейчас заправляемся. В плане заправляемся, машину запускаем. И все, и, короче, на локацию поехали. В гаражик, так сказать. Давайте. Реальность, не вдаль, но на дальность. Медаль за ментальность, как есть. Реальность, не вдаль, но на дальность. Медаль за ментальность, как есть. А так и есть. От ноты до ноты ля. Бля, нас не поймать на мотыля. Эй, Ромалка, нагадай нам лям. Ну или просто сдвинуться с нуля. Пуля дура, пуля с низким IQ. Ватной палочкой счастье кую. Если жизнь ЕГЭ, то я для рая туповат. Так что я туповат. Туфли Артиоли из кожи питона, а следом Найки из грязных спальных районов. Сними реальность на мегапиксель айфона, и пусть эта песня играет фоном. Беспределие — это беспредел. Не смотрел вперед, так смотри вширь. Или делай деньги, деньгодел, или тырь у богатых, богатырь. Я этот мир как гриль на хую вертел, и где предел, я бы знать хотел. А чтобы остаться целым, лучше дома сидеть. Или это все наблюдать в прицел. Знал бы, что повяжет при выходе сходу, сохранил бы исходник. Знал бы, что закончу летальным исходом, летал бы эскортом. Слышь, чё за ор тут, а? Чё за ор тут? Ща парни колотом достанут аорту.
А ты за место жизни такого сорта предпочел побриться и пожить, бля, коротко. И на кость сдалась мне твоя джага-джага. Кругозор расширил, приталил пиджак. Если говорить по много, то встанешь, бля, в шаге от того, что рот будет большим, как у Мика Джаггера. Реальность, реальность, не вдаль, но на дальность. Медаль за ментальность, как есть. Реальность, реальность, не вдаль, но на дальность. Медаль за ментальность, как есть, а так и есть, блин. Так это защита, получается? Крепится, да? Получается? Чтоб Коллектор. до теплообменника добраться, а с него бежит вход. Ага. Ну так ты его сорвал весь, по-моему, нет? Так ты его как будто бы сорвал. Как будто бы сорвал. Ну. Сейчас Ваня привезет. Ну там головка, ты же не ключом будешь крутить, здесь неудобно Головкой? ключом. Ну, головкой надо крутить. Я головкой крутил. Ну все, сейчас я переоденусь. Тоже. Ну, Ваня поехал, я вот его встретил только. Итак, друзья, у нас новый день, уже следующий. Проводились мы, короче, с Авео, вы видели кадр, да, уже, наверное. Меняли датчик давления масла и меняли, получается, прокладку на... и меняли прокладку на термостате, вот. Так, короче, с приоркой мы сегодня что делаем? Меняем корпус воздушного фильтра, потому что здесь у меня, видите, сломано, не хватает. Ну и не камильфо, в принципе, выглядит. Поменяю. И поменяю вот эти вот силовые, получается, резиновые на КС-20. Здесь у меня все есть уже. Также трос сцепления тоже поменяем с вами. Тоже КС-20, КС-20, все. И фильтр вот тоже с болтами. Да что? Так, взял смазку силиконовую для троса, да, и графитовую на всякий случай, не знаю. Что-нибудь забьем, посмотрим вообще. Почитаю еще, что забить лучше, чтобы трос не заедало. И смазать вот эту, наверное, я смажу определенно пластиковой с пружинкой. 100% графитовой смазать, потому что щелкает у меня педаль сцепления, когда выжимаешь. Я не знаю почему, но щелкает. И скрипит почему-то во влажную погоду. Выжимаешь сцепление, и скрип такой непонятный, вообще не нравится он. Вот, тут у меня, ну я сейчас разберу, посмотрим. У меня там, получается, уже поводок агат установлен. Его, кстати, тоже смажем солидольчиком, да чё? Ну или графитовый, наверное. Так, чё, начинаем? Так, короче, поехали. Нам нужно будет открутить 1, 2, 3, 4, да? Снять, вытащить фильтр, снять резинки, да, крепежки. Ну и сразу сейчас вытащим, наверное. Опа, отсоединим. Штекер, да чё? Так, на 8 у нас здесь головка сразу, да? Шлепс, да. Так, поехали. Откручиваем. Опа. Опа. 1, 2, 3. Ну и 4. Плосканочки берем. Опа. Берем плосканочки. Так, ага, плосканочки мы рано взяли. Нам еще здесь надо открутить. Опа. Ослабить хомут. Да, гофры, который у нас идет здесь. Ослабили. Так. Давайте сразу, опа, открутим гофру воздушную. Чикс. Шлепс. Не обращайте внимания, ногой стою, мне иногда так удобнее что-то делать. Спина затекает, тем более машина низкая постоянно. В наклоночку неудобно. Так, аккуратно. 1, 2, 3. Опа. Все четко. Так. Ну все, осталось только
Ну, собака. Наконец-то достал я этот фильтр. Ну, тут видно масло, да, потекшее немножко. Вот здесь. Ай, это все вот из-за этой вытекала она. Протекала. Так. Так, нам нужно сейчас еще крестовая, да, открутить. Шлепс. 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 Ага. Болты. Раз. Так, здесь болтов у нас нету. Да, старые будем закручивать. Два. Ну, это, конечно, не оригинал, по всей видимости. Тут выпаяно как-то не так, как здесь. Конечно. Еще датчик ДМРВ сейчас будем снимать. Тоже выкрутить надо. Так. Ну, видно, да, что вот здесь у меня сломано крепление. Вот она. Ну, не камильфо вообще. Да и сам по себе он, фильтр уже старый, поживший, как будто бы. Поменяем его. Посмотрим. Так. Шлепс. Ага. Так. Фильтр наш. Оба. Так. Как тебе так достать-то, дружище? Чтобы... Оба. Оба. Так. Ну, руки масляные. Фильтр-то новенький. Только вот его поменяли. Оба. Так. Убираем. Раз. Шлепс. Шлепс. Ага. Шлепс. Так, все четко. Угу. Так, весь он у нас в масле. Что не есть хорошо. Так, где-то тряпочка была. Где-то была тряпочка. Так. Пойдет. Ветошь. Ага. Пам-пам-пам-пам. Пам-пам-пам-пам. Не хотит. Шлепс. Так вот. Делаем. Раз. Два. Раз, два. Так. Так. Еле с горем пополам собрали этот фильтр обратно. Тяжело закручивать болты вот эти на новом фильтре, вообще ужас какой-то. Блин, немножко грязненький. Ну, протер. Сейчас. Ой, достаем. Новые опоры. Шлепс. Опанька. Новенькие такие. Ух, нифига, они жесткие. Жестенькие такие. Ну, красивенько. Что у нас все под синим таким стилем будет. Вот. Так. Ну, я думаю, потом еще патрубки поменяю. Потом на синенький тоже КС-20 потихонечку будем перебирать. Так, короче, все. Это мы собрали, да? Теперь откручиваем трос сцепления. Здесь у нас вот он видно на 17. Я открутил, ослабил, все. Здесь я вытащил с вилки его уже. Вот у меня видно агат. Вот он. Агат поводок. Классный, удобный. Легче облегчает работу с вилкой. Так, и нам сейчас осталось с вами шлепс. Опа. Нам сейчас осталось педальку сцепления. Там у нас идет шплинты. Сейчас откручиваем. Так, сейчас я вам покажу.
Вот здесь у нас получается ослабляем здесь, выкручиваем, да? И здесь у нас идет шплинт, то бишь он вставляется и шплинтом защелкивается. То бишь здесь мы просто шплинт скидываем и достаем ее. Но перед этим откручиваем, то бишь крепление. Вот здесь у нас откручиваем и все. Так, вот оно наше чудо инженерии. Снял я трос. Снять вроде не так сложно, вот одеть будет проблема. Вот так это все выглядит. Проездил он где-то годик примерно, мне кажется. Вот так. Не знаю, пружинку будем смазывать. Здесь видите тоже, да, что-то литол я, по-моему, набивал сюда, да, литольчик. Все, в принципе, сейчас по старой схеме через салон заводим, да, выводим один конец. Сверху буду смазывать, да, силиконовой смазкой, также, наверное, графитовой сверху помажу. Шпонку достаем. Там у меня шпонка уже все лежит. Одеваем, получается, колечко одеваем и уже шпоночкой аккуратненько, не знаю, какой-то магнитный, потому что туда по-другому никак не залезть. Как-то вставить шпонку, защелкнуть ее, не знаю, проблема будет. Сейчас буду думать, как. Я помню, что я в прошлый раз, когда ставил, столько времени убил с этой шпонкой, наверное, вообще. Не мог ее поставить, там магнитной, по-моему, еле-еле. Ее там защелкнуть, нужно еще ровно так поднять и ровно вставить, надавить, защелкнуть. Не знаю, это надо фартовость иметь. Вот, сейчас будем, получается, заводить, да чё? Там просто снимать неудобно, поэтому я как поставлю уже, расскажу, закрутить, да чё? Кстати, вот поводок Агат, вот так вот он выглядит, тоже я его солидолом смазал. Ой, надо его будет сейчас весь почистить, у меня есть очиститель карбюратора. Сейчас все это грязь уберем, прочистим и заново его поставим. Чтобы посмотрел, они вроде это не хрипят, ничего, нормально все, подшипнички работают четко. Так, шлепс. Очиститель карбюратора, поехали. Чистить сейчас будем с вами. Агат. Опа. Вижу движи, куражи, жизнь игра, можешь докажи. Стиль на битах, валево, братик, держи. Видишь, это движ, но только ты раздай. Ты чё за кипиш, чё за опера в стае? По номерам знаю, подсловили вайп, это пацы кидают страйк. Видишь, но только ты раздай. Ты чё за кипиш, чё за опера в стае? По номерам знаю, подсловили вайп, это пацы кидают страйк. Сука звонит с самого утра, сука говорит, что хочет побыть одна. Я не расстроен, покидаю клуб и на моменте цепляю двух. Цепляет, пытает двух. Цепляет, пытает двух. Цепляет, пытает двух. Цепляет. Зубами прицепилась, я в пустой бокал тупой ты. Ты предлагала мне себя на баре. Я по полу колесом, почти что сам не помню, как сюда несло. Тупое ремесло, шкуры стреляют с басами. Хватает сиглы и ведет за руку. Пошли покурим, подруги заливают в ухо то, что сейчас мы будем. Я по полу колесом из хаты в хату, думал, вечер в хату я пришел. Поли кого нашел, вечер в хату я пришел. Вечер в хату я пришел. Ты нашел, я нашел то, что... Вот такая у меня еще белая смазка есть, цепная. Я ее брал для мотоциклов. Широкий спектр применения, антифрикционный, влагостойкая защита, высокая проникающая способность. Сейчас мы ее тоже сюда побрызгаем, короче, немножко разработаем. И потом уже, когда ставить будем, здесь солидольчиком, скорее всего, я поработаю тоже. Ну, сначала силиконовой, потом уже, наверное, это графитовой. Черные камри в салоне, ребятки. Тут не играют бандитов и предки. Пока не села в нули батарейка. Едем туда, где маячит копейка. Те, кто не делят, замут пополам. Лежат разбросанные пополам. Диджей маршрут шел не по головам. Всегда в почете, так решил серый старый квартал. Не за горами, нигде угораем. В кармане нож, шагаю по Сибири самураем. Всю жизнь торопимся куда-то, а зачем не знаем. Потом умираем. Мы тут проездом, но пешком такой вот каламбур. Я хочу слышать шелест тысячи клавиатур.
Тех, что убивают фразу, статус. Несу в душе тепло, не понижая градус. Кто-то из рассказов, кто-то на рассказе. Кто-то в старой ваде, кто-то на S-классе. Кто-то это помнит, кто-то смог забыть. Важно человеком быть. Кто-то критикует, кто-то предлагает. Кто-то мутит много, кто-то голодает. Жизнь может заставить даже волком быть. Важно человеком быть. Так, ну чё, короче, закончили мы эту возню. Под педалью все, поставили туда. Шпонку одели, закрепили на 8, да? Отсюда я не покажу. На 8 закрепили крепление. Сейчас идем под капот. Под капот идем. Ага. Короче, оба. Мы очистили, значит, очистителем карбюратора полностью вот этот поводочек. Удобный, да? Сейчас силиконовой смазкой его немножко напитаем, пропитаем. Сразу мягкое сцепление. Мягенькое, просто мягенькое сцепление. Агат мы все накрутили, поставили, все четко. Трос мы пролили силиконом, да чё, и смазкой белой. Вот такой лавр, смазка цепная. Она хорошая смазочка, не залипает ничего. Пролили все, четенько все сделали. Так, сейчас нам останется собрать все обратно, воздушный фильтр поставить, раз, два, три, да, фишку подцепить, и готово, в принципе. Ой, гофру воздушного фильтра. Ну-ка, шлепс. Шлепс, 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 шлепс. Так, головки на 8 у меня здесь. Оба. Раз, два, три, четыре, пять, 6, 7, 8. Так. 8 здесь она. Опа. Одеваем. Так, ну чё, братва, все, мы закончили. Собрали все. Трос сегодня поставили. Новый корпус фильтра воздушного поставили. Новые защиты, новые резинки поставили. Все. Посмотрели. Все четенько, все хорошо. Так, сейчас еще клеммы смажу. У меня еще клеммы есть. Ой, где она у меня? Где-то она у меня должна быть. Вот она. Опа. Смазка для клемм аккумулятора от Астрахим. Вот так она выглядит. Аккуратненько побрызгаем. Сейчас тем более снег у нас. На клеммке побрызгал. Излишки уберем. Не окислялось ничего. Чтобы все было как-то цивильненько. Излишечки это все уберем. Излишки нам здесь не нужны. Обратно ключ нам здесь тоже не нужен. Так, здесь убираем,
Здесь убираем клеммочку, все. Спасибо, что досмотрел это видео до конца. Поставь лайк, подпишись на канал. А мы будем дальше газовать. Удачи!